Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои богини. Сделаем раскладик сегодня. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Для личных раскладов мой номер телефона 8 913 123 36 22. Также делаю чистки, ставлю защиту, делаю ритуалы на открытие дорог, на финансовое изобилие. Также делаю ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. У кого-то этот мужчина может уже есть в жизни, но никак не шевелится. Так что, если желаете, обращайтесь, будет шевелиться. Так, ну что, давайте посмотрим, что у вас гремит, стучит, на пороге стоит, дверь, что открывает, на порог, что у вас ступает. Будем смотреть. Гремит. На дне колоды у нас нулевой аркан шут. Гремит то, что вы будете обнуляться, будете идти в новое, но с подстраховочкой, да, на жезле, вы на метле летите в новое, куда-то все отпускаете, руки кверху, и рванули, в общем, вы во что-то новое, во что-то перспективное, отпустили все прошлое, все, что старое, ненужное, все, что ничего не нужно. Там кот так сзади прижался, глаза закрыл и боится, видать. Но все-таки летит со своей хозяйкой. Так, это у вас гремит, мои хорошие. Так, что у вас стучит? Каждый загадывайте примерно свой срок. Я буду делать где-то на полгода. На полгода. Не знаю, влезет мне тут, сегодня влезет. Ух ты, рыцарь кубков-то стучится к вам в гости с двойкой кубков. Ничего себе. Рыцарь кубков. Ох, хочет он с вами тройку кубковую. Треугольник, что ли, захотел? Нет, не получится. С богиней только брак может быть. Причем еще, возможно, даже совершенный на небесах, да, именно венчание. Так, гремит, стучит. На дне колоды восьмерочка жезлов. Ну, это уже стучит, это точно. Прямо стучит, стучит. 8 жезлами прямо стучится к вам в дверь что-то. Так, гремит, стучит. Гремит, стучит. На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге у вас какая-то женщина, зрелая, женщина строгая, может быть, мама, сестра, какая-то родственница, может быть, подруга, может быть, враг, потому что женщина тут с острым кинжалом, с острым словцом, что-то хочет она высказаться. Холодная женщина, мечевая, логик, аналитик, а это можете быть и вы, в том числе, будем потом смотреть. Вот, женщина, которая, мимо нее муха тут не пролетит. Очень холодная и строгая. Прям такая снежная королева. Да. Дверь открывает. 78 дверей колода. Что вам дверь открывает? Дверь открывает.
Мир, карта родов, рождение нового мира, рождение ребенка, возможно, у кого-то. Дальше рождение чего-то нового в мир, нового чего-то хорошего в мир, рождение чего-то нового и хорошего в мир. Новое творчество, новый проект, новые задачи, новые решения, новое что-то, что вам будут помогать в этом. Да, здесь два акушера стоят, мужчина и женщина, которые будут помогать вам в этот мир, да, родить что-то новое. И так, гремит, стучит на пороге, стоит, дверь открывает. На порог. Что же у вас на порог ступает? Что ступает-то уже? Вот, на порог уже. Потом буду сдвигать немного карты. На порог ступает. А то я тут ничего не достаю тогда. А на дне колоды старший аркан еще. Это раз, два, третий старший аркан. Аркан умеренности. На пороге стоит ваша умеренность, ваше спокойствие, ваша зона комфорта, ваше любимое болото, мои хорошие. Ну, иногда болото тоже нужно, да? Иногда болото тоже нужно. Вот так сделаем пока их, чтобы они мне не мешались. Иногда надо отдохнуть, где-то поваляться, да? Не всегда, но все-таки надо. Начнем, да? Что ж гремит-то у вас? Ах, гремит ваша сила, карта старшего аркана, карта пятерочка кубков, карта королевы жезлов, карта семерка мечей и карта восьмерка мечей. Ага. Ну, гремит, во-первых, вы становитесь, вы идете в, сейчас скажу, тем, что вы идете в новое, отпускаете все старое, ну его болото, как говорится, да, ух ты, там еще королева, там девятка кубков, исполнение каких-то желаний. Ну, в общем, смотрите, гремит. Гремит то, что вы становитесь очень сильной благодаря тому, что по пятерке кубков вы отпускаете какие-то ненужные шансы, ненужные разочарования. У вас это еще будет у вас не скоро. Вы отпустите эти ненужные шансы, ненужные разочарования из своей жизни и пойдете абсолютно в новое. В этом будет ваша сила. Благодаря тому, что в вашей жизни произошли какие-то изменения негативного порядка, вы становитесь очень сильной. Потому что, как говорится, не желает другому зла, просто пожелай ему духовного роста, да, остальное притянется, потому что когда человек духовно начинает расти, само собой человек испытывает очень много таких проблем в жизни, когда человек учится отпускать материю, отпускать, не держится за пережитки прошлого, отпускает все из прошлого, уходит, отворачивается, понимает, что это ему уже ничем не поможет, что это уже отжившее что-то, ненужное, да, тем самым человек становится сильнее, когда человек может отпустить. И вы здесь отпускаете все пережитки прошлого, может быть, даже какую-то материю отпускаете. Да, где-то будет вам тяжело, но вы после этого становитесь только сильнее. Вот. Вы заковываете в оковы семерку мечей, да, потому что идет у нас семерка мечей, восьмерка мечей. Это карта того, что вас обманывали, вы это убираете из своей жизни, вы это закрываете, вы закрываете от себя людей, которые могут вас обманывать. Вот. Вот, семерка мечей, из закрытия идет восьмерка мечей. Закрываете людей, которые шли к вам по семерке мечей. С обманом, с хитростью, с предательством, воровством, коварством, изменой. Все на свете в этой карте. Вы закрываетесь от таких людей. Вы видите их насквозь теперь. Вы видите, где человек врет, где человек говорит правду. Вы становитесь королевой, да, жезловой. Богиня здесь. Богиня
Да, может быть знак зодиака Овен, Лев, Стрелец, может быть в таком вы асценденте по Солнцу, по Луне, может быть в таких энергиях вы будете находиться именно. Но здесь женщина огонь, у женщины много энергии, и у нее букет цветов в руках. И калибри. Калибри, которая... Ага, букет цветов свежий, свежесрезанный, потому что калибри пьет оттуда нектар. Женщина здесь огненная и решает сама все свои проблемы. У нее, потому что есть волшебная палочка в руках, и она сама может все решить. Но людей она уже научилась видеть насквозь, обманщиков, лжецов, хитрецов, вот таких вот. Она от них сразу закрывается. Она уходит от таких людей, которые несут негатив в ее жизнь. Она не хочет больше принимать негативные вести, негативных каких-то людей с негативной энергетикой. Она их больше не пускает в свою жизнь, дабы не хочет больше быть использованной и, конечно же, не хочет... Потому что, когда человек живет с негативными людьми, ну, он отдает свою энергию этим людям, растрачивает на этих людей энергию. Вы закрываетесь теперь от таких людей, вы не хотите отдавать свою драгоценную энергию богини вот таким людям, лжецам. Вот это будет в вашей жизни. Вы научитесь, так скажем, прореживать свое общество. Уходить от таких людей, которые, ну, неугодны вам. Дальше. Стучит, что у вас? Стучит. Девятка пентаклевая стучит, мои хорошие. Звезда вы у меня здесь, богиня. Мужчина здесь какой-то стучит. О, Господи, кармический какой-то, не знаю. Тут даже не один мужчина, тут два мужчины стучится к вам. Но оба моложе вас, скорее всего, будут, либо ментально, либо на самом деле моложе, потому что вы здесь звезда, вы здесь в девятке пентаклевой. Женщина самодостаточная, женщина свободная, женщина ни в чем не нуждающаяся. У женщины есть 9 пентаклей, свой сад, орел, там кто-то на руке у нее сидит какая-то птица, говорун, как говорится, умна и сообразительным. Вот. И вы еще становитесь звездой. Звезда, женщина-звезда, конечно, нужна многим. Да? Расклад вот такой вы будете. Это вам стучит уже, стучит и прямо конкретно стучит. Вот, восьмерка жезлов. Здесь еще мужчина к вам два. Я говорю, чемодана два. Что там? Портсигара два. Вы как шпак прямо будете. Вы тут прям как шпак будете. Тут к вам два мужчины, еще и рыцарь кубковый. 3 мужчины. Двойка кубковая. Вы будете выбирать здесь себе мужчину достойного. Ну, потому что вы сами очень достойная. Вы звезда из девятки пентаклей. Женщина, которая, возможно, известна в каких-то кругах. Возможно, малых, больших кругах. Но вы звезда. К такой звезде тянутся люди, потому что у нее такая энергия сладкая, такая манкая энергия, от которой просто оторваться невозможно, понимаете? Вот вы как себя прокачаете. Королева жезловая в девятке пентаклей. Это женщина, огонь, огонь, понимаете? Да еще и звезда. Такая холодная, неприступная. Здесь мужчина рвется, рыцарь мечей, ну, я не знаю, ревнует, скорее всего, с ревностью, да. Мужчина здесь, возможно, с какими-то дарами, шестерочка пентаклевая. И еще один мужчина к вам рвется, рыцарь жезловый, со своим жезлом рвется к вам. Один с мечом поговорить, другой с жезлом пообщаться по-другому, так скажем, вы поняли, да? В каком ракурсе жезловый хочет общения с вами, вот. Ну, видимо, оторваться от вас будет очень сложно. И оба спешат, оба несутся. Особенно вот этот мечевый, он тут вообще летит прямо, летит. Конь даже не касается земли, летит. Здесь-то он так неторопливый, этот жезловый, видите, он-то на земле стоит. Ему по жезлам надо пробежаться срочно. Вот. Оба идут, возможно, с какими-то подарочками, с какими-то дарами. Шестерочка пентаклевая, карта кармических долгов. Возможно, вернуть долги кто-то хочет, энергетические долги, материальные долги, эмоциональные долги. В общем, какие-то долги хотят вернуть. Вот это точно хочет вернуть. Вот этот мечевый, он тут что-то вообще с шашкой наголо. Не знаю, что он тут хочет вернуть.
вас, скорее всего, хочет вернуть, потому что он вас будет ревновать, мои хорошие. Вот это стучит. И еще стучит вот что. Здесь еще вот восьмерочка жезлов, очень резко, какой-то из прошлого мужчина, может быть кармический, карта кармическая, вот эта кармическая шестерка пентаклевая и шестерка кубковая. Может быть он не из прошлого, из прошлой жизни, допустим, мужчина, с которым вы уже знакомы были в прошлых жизнях, да, идет к вам вот такой король пентаклевый, да, и еще один идет, и еще один идет, какой-то король жезловый. Вот король пентаклевый, это вот который мечевый рыцарь ложится. Я по очередности смотрю. Он вас ревновать будет очень сильно. А вот он тот самый король жезловый, который с жезлом, да, рыцарем жезлов, да, вот такой вот он. Ага, вот такие два мужчины к вам спешат, и еще один будет спешить, рыцарь кубковый. Но он тут выходит как рыцарь просто кубковый, не как король, короля здесь не вышло. И он идет к вам с двойкой кубковой. С двойкой кубковой. Вот этот, скорее всего, моложе вас, вот последний, который третий. Третий или как он? Ну, тут третий получается. Да, с двойкой кубковой, со взаимной любовью к вам спешат мужчины. Этой весной будете, в общем, тут выбирать, мои хорошие. Тут, если вообще всех разобрать, то тут раз, два, три, четыре, пять мужчин к вам идет. 3 молодых, 2 уже такие, уже солидного возраста. И такое тоже может у кого-то проиграться. Общий расклад, мои хорошие. Вы будете, в общем, купаться в мужском внимании этой весной, мои хорошие. Ну, как не купаться такой женщине, такой богине, которая тут королева жезлов, еще и девятки пентаклевой, еще и звезда. Вот. Еще и звезда. Звезда. Вот к такой звезде и тянутся, видимо, ваша энергия настолько будет сильна, настолько привлекательна, настолько сладка, что мужчины просто будут вокруг вас хороводы водить, мои хорошие. Вот что к вам это стучится. Дальше смотрим. Гремит, стучит на пороге, что стоит? Угу. Двойка жезлов, партнерские отношения, девятка жезлов, будете уставать, шестерка мечей, поездки какие-то, карта солнца и семерка пентаклевая. На пороге у вас стоит, во-первых, какие-то партнерские отношения с какой-то, с четой, с мужем и женой. В общем, поняли, да? Муж и жена, они как бы тоже по девятке жезлов, могу сказать, свою зону комфорта, свою личную зону они охраняют, так скажем, они от вас на расстоянии. Это чета партнеров, да, мужчина, муж с женой. С ними у вас будут какие-то взаимоотношения, но по солнцу очень хорошие взаимоотношения, открытые, чистые, честные отношения, возможно, рабочего характера. Вот. Семерка пентаклевая говорит о том, что благодаря этим партнерским отношениям вы здесь логически умеете думать, да, королева мечей, вы здесь выходите королева мечей, по семерке пентаклей вы будете собирать урожай с ними, возможно, будете работать у них или с ними будете работать в партнерстве, либо так, но на постоянной основе по карте солнца вы будете собирать свой хороший урожай, вот, в работе, либо в партнерстве, да. Да, да, и вот здесь вот рыцарь опять мечей тоже опять-таки появляется в нашем раскладе, мужчина. Мужчина. Здесь вы у меня опять выходите в девятке пентаклевой, как и здесь девятка пентаклевая на вас ложится, и здесь девятка пентаклевая на вас ложится, мои хорошие. И вы очень справедливый человек, карта правосудия, и опять у нас рыцарь жезлов здесь. Здесь два мужчины, вот рыцарь мечей и рыцарь жезлов, вот они к вам будут как-то проявляться, а у вас идет карта выбора, влюбленные, вот здесь выбор, один будет, возможно, из прошлого, это ближе идет как мечевый, да, да, может, прошлый бывший муж, король пентаклевый, и еще один из настоящего или из будущего мужчина, вот рыцарь жезловый, вот, он же король жезловый, вот этот мужчина будет к вам проявляться, а вы будете выбирать, карта влюбленной, карта выбора, вот, на вас ложится, также опять-таки на вас ложится девяточка пентаклевая и правосудие, по справедливости к вам будут идти деньги сейчас, мои хорошие, весна, лето, осень, там, смотрите, ближе до осени, потому что здесь созреет урожай, и здесь вот он еще зеленоватый, да, вот, 7 месяц, зеленоватый урожай, а уже к 9 месяцу
урожай созреет, и вы будете собирать его, мои хорошие. Вот считайте, что у нас май, июнь, июль, август, сентябрь, да, получается. Да, в сентябре будете собирать урожай, очень благополучный, будет много урожая, будете хорошо зарабатывать, много денег будет, это вам будет по справедливости, Вселенная вам будет вас давать. Вы будете выбирать еще мужчин, опять-таки вот этот рыцарь мечевый и рыцарь жезловый будут к вам проявляться, мои хорошие. Вы будете очень строго их оценивать как королева мечей. Да, вот такая женщина вы здесь, очень строгая, воинственная, язык очень такой колкий, у вас такой колкий кинжал, это говорит о том, что у вас жало колкое, вы можете своим жалом уколоть кого угодно, подколоть. Да, один из них, может быть, уходил когда-то от вас, вот он, да, вы страдали по нему, вот, вам было очень тяжело, вы с ним, да, десятка жезлов, может быть, семейные отношения какие-то были, может быть, и не семейные, какой-то мужчина, один из них, скорее всего, вот этот мечевый, он будет к вам проявляться, опять-таки, но он тут выходит, вы отстрадали, что ли, уже по нему здесь, понимаете? Когда-то, да, вы плакали, переживали, страдали, он ушел, вот. Но вы тут его уже как бы особо и не ждете, но он тоже будет проявляться. Да, он просто долгое время был в отшельничестве, этот мужчина, один, какой-то смысл в жизни, что ли, он тут искал, какие-то тут руны, тут у него рунный став какой-то, видите, на плите. Какие-то руны, рунный став у него здесь, защиту какую-то ставил себе, только, видимо, она ему никак не помогла, эта защита. Да, удача, на удачу, колесо фортуны здесь и рунный став, чтобы у него была удача. Но, видимо, она так к нему и не повернулась-то лицом, эта удача, и мужчина здесь уже постаревший, с бородой, к вам будет стучаться. Вот этот вот рыцарь мечей. Да, вот он долго был в четверочке мечей, в стагнации, в одиночестве, один, а вы за это время очень помудрили и стали верховной жрицей. Вот что к вам, мои хорошие, стучит. За вас будет борьба двух мужчин, вот, и вы будете это знать. Два мужчины за вас борются, а вы так издалека будете наблюдать за этим и ждать, кто же победит. Вот, вы тут ждете, смотрите и ждать, кто победит в этой схватке за вас. Ну, тут по дьяволу, карта дьявола говорит, тут вы очень дьявольски будете соблазнительны здесь. Дьявольски соблазнительны. И с вами захотят прямо создать взаимоотношения семейного характера. По двойке кубков пара здесь, да, как дюймовочка, да, вот в цветке, да, вот эта дюймовочка прилетела, да, ласточка ее привезла или как принесла на самолете, короче, куда-то вы там, может, улетите. И вот здесь вот пара влюбленных здесь, да. И вы здесь, принцесса чаш, очень такая влюбленная женщина. Ну ладно, я уже тут полколоды вытащила. Ну, идут, значит, так надо, поток. А в общем, мои хорошие, вот это у вас стучит, это у вас стучит. Да, урожай созреет к 9 месяцу. К сентябрю, мои хорошие, соберете очень хороший урожай, будете в девятке пентаклевой, будете самодостаточный, и за вас будут бороться мужчины. Давайте смотреть, что вам гремит, стучит. Это не стучит, это на пороге стоит у вас, да? Дверь открывает. Что вам дверь-то открывает? Ну, карта мир говорит рождение чего-то нового, также по правосудию, по справедливости. И еще за ней идет, ну, тут карта брака. Тут карта брака. Сейчас, подождите. Со звездой. Да, кармические отношения. Сейчас я вот так возьму. Да, он за вами следит, этот мужчина. Ладно. Смотрите, мои хорошие, что у вас на пороге стоит. Паж Пентаклевый. Ожидайте какого-то мужчину. Паж Пентаклевый. Мужчина с кренделем сзади. С каким-то подарком идет к вам мужчина. Потому что он увидит в вас, свою богиню и императрицу. Женщина, которая должна стать его женой. И, может быть, даже матерью детей ваших совместных. Да, мужчина, вот он тут как паж кубков, в поиске даже какого-то совместного житья с вами. Да.
И еще этот мужчина прошел свою трансформацию, может быть, изменился, да, исправился, да. Карта смерти, он готов к новому, это к перерождению, к чему-то новому, да. И вот его резкое решение это идет, что он хочет разрубить этот дамоклов, этот дамокловым мечом, этот узел, да, этот лабиринт, разрубить. И вот карта Мир говорит о том, что будет новое начало, для кого-то новое рождение, не для всех, мои хорошие, это общий расклад, могу сразу сказать. За личным обращайтесь, сделаю. Вот, здесь императрица, женщина, у которой, вот, может быть, у вас уже есть двое детей, и, возможно, еще будет третий ребеночек, да, у вас рождение ребенка, возможно, рождение чего-то нового, проекта, новых задумок, новых решений, новых планов, целей, задач, в общем, каждый сам там знает. Но здесь вот этот мужчина, король Пентаклевый, который вот рыцарь мечей, мои хорошие, который именно прошел трансформацию, понимаете? Да, по карте смерти. Да, закончилась его старая жизнь какая-то. Вот он еще в отшельнике там был с бородой. Здесь, видать, уже побрил. Побрил бороду, снял эту бороду свою старую. В общем, да. И сидит он на какой-то могиле своего прошлого. Здесь время идет, он смотрит на это время, как оно уже утекает у него прямо из рук, да, как говорится, держит в руках это время и понимает, что время уходит, уходит время. Возможно, мужчина хотел с вами детей иметь. Карта вот Мир об этом говорит. Примирение хотел. Он решится, он придет, этот мужчина, к вам. Вот он, паж Пентаклевый, как пажик придет здесь, как паж Пентаклевый, как пажик кубковый. Будет стучаться так робко и неуверенно. Да, но он тут у нас выходит как король Пентаклевый здесь, понимаете? Вот он, этот король Пентаклевый. Он идет для того, чтобы создать с вами семью. Возможно, даже брак, видите? Свадьба. Здесь заключение брака, здесь вы невеста, вы императрица, брак здесь идет. И он, как муж ваш, король Пентаклевый, выходит, который будет хвалиться там какими-то своими накоплениями. И он хочет все это по правосудию, по справедливости заключить именно брак, видите, с вами. Вот это у вас уже дверь открывает. Это вот скоро уже будет. И еще, мои хорошие, вы для него звезда и та самая королева жезловая. Видите? Звезда и королева жезловая и шестерка кубков говорит о том, что, возможно, это кармические отношения из прошлого. Может быть, мужчина будет просто кармический партнер ваш. Может, он не из прошлого, а ваш именно кармический партнер. А может быть, для кого-то проиграется и из прошлого. Мужчина давно за вами наблюдает, подсматривает, подглядывает, проверяет, есть у вас кто или нет. Да, вот он тут будет рваться к вам, да. Вот он тут со своим жезлом, как рыцарь жезлов, и как туз жезлов, потому что без вас он просто слепец, вот такой больной слепец, который сам по жизни двигаться не может, понимаете? Ему тяжело одному без вас. Вы, потому что здесь королева жезловая, плодородная, энергии у вас много, вы многое можете дать. Вот он захочет с вами стабильных семейных отношений. Вот такой мужчина к вам спешит. Да, какие-то тайны вам хочет поведать. Семерка жезлов. Но тайны здесь связаны с семьей. С семьей, с какой-то королевой Пентаклевой по луне. Связано что-то с детьми, с беременностью. Может быть, это и ваша беременность может наступить. Вот. Так что, если не хотите, то аккуратнее. Но здесь больше проигрывается какую-то тайну. Он хочет вам открыть про свою семью, про какую-то королеву Пентаклеву, от которой он зависим. Зависим он от нее, да. Десятка Пентаклевая и Луна. Это может быть его мама по Луне, потому что обычно это мама. Такая мама, которая королева Пентаклевая, может быть, там все связано на деньгах, десятка Пентаклевая. Вот. Но он захочет с вами именно десятку кубковую по любви, отбросит все условности, деньги, потому что это не суть, это не главное. И захочет с вами брака по любви. В общем, да. Как-то так.
дверью такой вам открывает. И давайте, что у вас на порог вступает, посмотрим. На порог вступает поездка какая-то. Ага. Ну, вы опять у меня здесь выходите как королева жезловая, женщина с волшебной палочкой в руках, пятерка жезлов, какая-то борьба у вас тут идет. И еще могу сказать, какие-то, ну, за деньги. Шестерка пентаклевая, борьба за какие-то деньги, за отстаивание каких-то денег. А кто победит-то? Кто победит-то? Ваша интуиция победит. Вы почувствуете, как правильно, ну, деньги зарабатывать, как правильно, может быть, суд какой-то решится, может быть, у кого-то, да, вот, за кого-то. Паш здесь выходит, может, за алименты или еще за что-то. И еще что здесь у нас будет. Да, да, решится в вашу пользу, десятка пентаклевая. У вас все будет хорошо с деньгами. С деньгами. Да, и опять этот король мечевый, он так отсюда не уходит. Ну, не хочет он уходить. И король жезловый, понимаете? Не хочет он уходить. Вот ожидайте двух мужчин в вашем пространстве, которые будут за вас бороться. Вот этот вот мечевый, да, и вот этот вот жезловый. Да, и восьмерка жезлов, это скоро уже произойдет, потому что захотят с вами стабильных, серьезных взаимоотношений. Да. Один, который уходил, ему что-то тут тяжело сейчас стало, вот карта ухода, высшие силы его обратно к вам присылают. А был он почему-то, раньше он был по тройке кубковой, он был на выборе, вот он как король кубковый, любил треугольные отношения, из-за этого вы с ним расстались, он это все осознал, высшие силы ему тут по башке, видать, надавали хорошенько, да. Вот он раньше, он выбирал, а теперь выбирать будете вы. У вас тут два мужчины. Вот. Мужчина теперь ушел весь в работу, много работает, от всех закрывается, да, вот в умеренности, и он прошел трансформацию. Сейчас ждет, но все будет, говорят, по справедливости. Он вас очень ревнует, опять рыцарь мечей, да, ревнует вот к какому-то мужчине, к рыцарю кубковому, который король пентаклевый. Вот как-то так. Ему очень плохо здесь, он убит напрочь, десятка мечей. И карта кармы говорит ему уже, толкает его в новое, но он держится пока за деньги. За деньги держится. Закрывается, тут что-то закрывается от звезды, от своей звезды закрывается. Вот, вы звезда, королева кубковая, и он закрывается. А может быть, вы будете от него уже закрываться. Вот как-то так, мои хорошие. Вот это уже у вас дверь открывает. Мужчина рвется к вам, который уходил, которого вы не хотите уже в своей жизни видеть. Но он тоже будет к вам рваться. Но к вам еще один рвется. Так что вы будете выбирать. Теперь вы будете на выборе, вы будете уже смотреть, кто вас достоин. Да, потому что вы сейчас себя полюбили, осознали, что ваша энергия, энергия богини, она несравнима ни с какой другой энергией. И с такой женщиной можно наполниться и творить чудеса в этом мире. Вот. Мужчина это начал понимать. Как-то так, мои хорошие. Ну что, давайте смотреть тогда подсказки Вселенной. Я сегодня стараюсь побыстрее. Еще, потому что оракул сегодня у нас будет. Так, подсказка Вселенной. Подсказка высших сил, ангелов-хранителей и предков рода. И, конечно же, возьмем карту одну оракула. Сегодня попросвещаемся, да, маленечко? Попросвещаемся. Все. Так, Вселенная вам говорит, всему свое время. Не забегайте вперед, у вас время еще есть. Вот, что говорит вам Вселенная. Вот вы и вот. Это все вы, видите? Вот и вот. Это вы. Говорят вам, не забегайте вперед, время есть. Вот что говорит вам Вселенная. Высшие силы говорят вам, не ругай себя за ошибки.
Хотя мы знаем о твоих ошибках, мы не виним тебя за них и видим в твоем сердце только добро и любовь. Ангелы-хранители говорят вам: доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Даже если вас много раз обманывали, много раз вы э, испытывали чувство сожаления и обиды за то, что вас как-то смели, да, обвести вокруг пальца. Учитесь прощать и отпускать, и желать им просто духовного роста. И все. С этим все и придет. С этим все и придет, как говорится. Пожелайте духовного роста, и все нормально будет. И предки вашего рода говорят вам: помни о своем внутреннем огне. Ну, это про душу. Твой внутренний огонь никогда не потухнет и не почернеет, ведь его источник – свет самого Господа. Ты всегда будешь красивым и живым. Мы вечно живем, мы вечно. Душа – это мы, именно душа, истинное Я. И мы вечные в этом мире, вечно. Я вам уже говорила, не надо сильно за этой материей гнаться, за чем-то таким гнаться. Мы вечно живем. Мы живем вечно. А тело – это тлен. Вот. И материя – это дьявол, это тлен. Не надо за этим гнаться. Оно так само придет. Все, что вам нужно, оно придет. Все, что вам не нужно, оно не придет. И, конечно же, оракул. Ну, вот здесь у нас интересная, конечно, карта. Вот такая вот. Будем сейчас искать. О, я нашла эту карту. Ну, называется эта карта «Поле для игры в мяч». Ну что, испытание еще по-другому. Отправляйтесь на поле для игры в мяч, чтобы почтить силы, которые собрали Вселенную в единое целое. Игра в мяч происходит сразу в 3 мирах, в нашем, верхнем и нижнем. События, происходящие на поле для игры в мяч, имеют психомистическое значение. Воспользовавшись толикой воображения, мы можем воспринимать всю триаду миров одновременно. Поле для игры в мяч было священной территорией, где молились и почитали духов, предков и вибрационные силы, которые одухотворяют весь космос. Мы можем представить себе духи великих воинов и атлетов, когда они соревновались друг с другом, бросаясь в схватку. В спектакле, происходящем на поле для игры в мяч, можно было воссоздать мир заново. Мяч символизировал Оллин, то есть движение, и его траектория могла рассматриваться как модель собственной судьбы человека и тех возможностей, которые предоставляются ему в жизни. Сегодня поле для игры в мяч лежат покинутые на всем пространстве империи строителей курганов, как молчаливое завещание той части нашей натуры, которая любит играть. А ведь мяч когда-то был в игре, которая велась против самих богов. Герои наших предков были великими игроками. А люди любили слушать легенды об их мастерстве, легенды о стратегии выигрыша, о необходимых навыках. Неудивительно, что наше общество по-прежнему эмоционально фиксировано на игре в мяч. Страсть и дух соревнования продолжают царить на полях для игры в мяч и в современную эпоху. Карта поля для игры в мяч носит номер 17, число, которое обозначает движение или оллин. В том числе целиком запечатлена аллегория меняющих форму близнецов Венеры и ее брата пернатого змея. Духи великих обманщиков-близнецов наполняют игру в мяч смыслом, а также хитрыми трюками и магическими движениями в символической борьбе за право существования. Великолепие игры было эхом борьбы не на жизнь, а на смерть, затерявшейся в глубине эпох. Поле для игры в мяч представляет собой арену, так же, как в современном футболе и баскетболе. На ней есть ряды для зрителей, на которых они могут сидеть и наблюдать, как две команды соревнуются друг с другом. Во время игры используется тяжелый резиновый мяч. Этот мяч, который называется олином, сделан из церемониальной комедии, или как там правильно,
и покрыт резиной. Цель игры – забросить мяч в каменное кольцо. Между двумя командами происходит яростное состязание, и когда мяч находится в игре, толпа неистовствует. Это игра жизни и смерти. В каждой команде 3 игрока, и эта игра может рассматриваться как метафора движения небесных тел и Солнца, которые входят в подземный мир и выходят из него. Перед началом игры проводились пышное шествие. Игроки, надев на шею каменные колодки, раскрашенные во все цвета радуги, проходили перед зрителями. Радуга в небе является местом встречи богов, а воплощением радуги на земле является поле для игры в мяч. Археологи обнаруживали тысячи таких каменных колодок в местах захоронений. Очевидно, игроки считались воплощением богов. Люди обладают свободой воли. События на поле для игры в мяч текучи и изменчивы. Ход игры меняется мгновенно, все пребывает в движении. Любой момент предполагает всю полноту возможностей. Нет никаких установленных законов, определяющих результат. Во время игры игроки должны сохранять мастерство, быть настороже и не терять воодушевления. Чем была бы жизнь без веселья и игр? Спрашивает поле для игры в мяч. В какие игры вы играете? Каковы ваши персональные испытания? Все мы игроки, и все мы сталкиваемся с испытаниями. Поле для игры в мяч учит нас тому, как принимать жизненные решения и выигрывать. Играя, нельзя рассчитывать на то, что будешь побеждать всегда. Надо принимать на себя ответственность за то, что происходит. Надо принимать возможный риск. Это означает, что проигрывая, вы обнаружите, что не все еще потеряно. По-прежнему в силе остается и само испытание, и возможность все исправить. Даже когда обстоятельства целиком и полностью против вас, помните, что каменное кольцо – это петля. Из него всегда есть выход. Хватайте мяч и бросайте его в петлю, чтобы одержать победу. Даже когда вам кажется, что проигрыш неизбежен, вы все-таки еще можете победить. Вы сделали выбор – пройти реинкарнацию и оказаться здесь, в эти неспокойные и трудные времена. Правила и законы, которым нас научили, больше не работают. Нам придется научиться играть по реальным правилам. Жизнь становится все менее и менее предсказуемой, и знакомые нам пути теряются в исчезающей бездне. Мы должны научиться противостоять новым типам испытаний. Когда мяч в игре, мы должны суметь обойти опасность и сделать свой лучший бросок. Духовное каноэ парит, неся на себе гребцов и богов зерна на краю созвездия Орион. Они покинули поле для игры в мяч, чтобы совершить путешествие по небесным волнам и убедиться, что великие колеса космоса продолжают вращаться. Помните, не будь противоположностей и противостояний, не было бы и игры. Наши противники изо всех сил стараются обойти нас и пользуются любой возможностью выиграть очко. Когда возможность предоставляется нам, мы должны быть смелыми и сделать то же самое. Набирайте очки. Да, еще я, знаете, что хотела сказать. Люди обладают свободой воли. Это я от себя. Вот есть у нас вот эти вот, да, атомы, вот, молекулы, вот я помните, как-то рассказывала, вот есть кварки, вот эти, которые нельзя никак вычленить из нейтронов, да, вот из этих вот, которые вычленяются из атомов, да, нейтроны там, еще какие-то частицы, протоны, да, и вот в них находятся вот эти 3 кварка, 3 главных гуны энергии, прана это, да, вот эти 3 главные энергия, сейчас скажу, Отец, да, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Вот, есть тамасичная энергия, есть раджасичная энергия и есть сатовичная энергия. 3 энергии в этом мире правят. Вот, мы же живем в мире энергии. Вот, 3 энергии. Тамасичная – это энергия такая, знаете, заторможенная, стагнатичная энергия, когда все стоит на месте, не движется. Когда человек живет вот в этой энергии тамаса, да, он поел, поспал, сходил в туалет, поел, поработал, вот, все, его вот это только волнует, да, поесть, поспать, там, поработать, опять поесть, поспать, поработать, и все, его больше ничего не интересует, он ни к чему не стремится. Когда человек в таких энергиях находится, он, ну, как бы быстро заканчивает свою жизнь, она такая у него, такая стагнированная, да, когда человек только находится вот в таких энергиях. Раджасичная энергия – это энергия такая шустрая, быстрая, но без сатавы, да, она бесполезна. Она тоже дает разрушение.
разрушение души идет в первую очередь, когда человек только в раджасе. Это, знаете, с жезлом наперевес бегают такие люди, они везде бегают, что-то суетятся, там где-то треугольники создают, многоугольники, там вот такие люди, вот они, вот рыцарь жезлов, он идет всегда вот в основном в таких энергиях раджасичных, когда мужчина, либо женщина, я ничего не говорю, всякие люди есть разные, не только всех мужчин надо обвинять, да, есть и женщины, которые живут в таких энергиях и не задумываются о душе вообще, они живут в своем раджасе, в теле вот в этом, и радуются, да, вот этим радостям жизни, легким, поверхностным, не вдаваясь в подробности. Вот, это такая энергия, раджасичная. И есть еще сатавичная энергия. Сатава– это прана, это духовная энергия во имя Отца и Сына и Святого Духа. Вот Отец есть, тамасичная, Сын есть, да, раджасичный, и Святой Дух, душа, духовная энергия, прана вот это идет, которую мы берем из Вселенной. Вот. И вот эта вот асатовичная энергия, она самая возвышенная энергия, когда душа развивается у человека, когда душа растет, да, вот когда человек находится в этой асатовичной энергии, это очень хорошо. Но все-таки в жизни должен быть баланс, все энергии должны быть работать, потому что человека ищет в поиске, да, знаний, должна быть раджасичная энергия присутствовать, да, не только одна духовная, вот я есть такой духовный, сижу там в монастыре где-то, да, как говорится, и молюсь целыми днями, ничего не произнося в мир, да, это не творец, это просто, ну, монах какой-то, да, в старых штанах. Вот. Ему нужны все энергии. Для медитации ему нужна спокойная энергия, текучая энергия тамаса. Для найти какие-то знания ему нужна раджасичная энергия. И чтобы давать эту энергию людям где-то, отдавать, принять, брать, отдавать. Вот это сейчас в нашем мире важно. Взял какое-то знание, передай другому. Вот. Взял какое-то знание, передай другому. И вот эти все три энергии, три гуны, они неделимы вот в этом, в нейтронах, да, в протонах, их сталкивают друг с другом, да, в этом большом адронном коллайдере, да, вот есть, когда смогли создать ядерную бомбу, атомную, водородную бомбу, вот сталкивали они вот эти вот, выбивали протоны, да, и нейтроны из атомов, они выбивались. А когда они сталкивали протоны, там с протонами, нейтроны с нейтронами, там пытались, да, выбить вот эти три гуны важных, главных, да, вот эти три энергии, энергия же все, да, бомба тоже энергия, да, бешеная, да, такая. И вот не могут они их выбить. Ну, представляете, если бы выбили вот эти три главных энергии, да, вот тамасичную, раджасичную и сатавичную. Ну, на этом весь мир зиждется, да, благодаря этим энергиям. Вот. И когда человек во всех этих трех энергиях, значит, он в балансе. Надеюсь, вы меня услышали и поняли. Так вот. Ну и теперь завершающее. Что значит вот эта карта для игры в мяч? Карта поля для игры в мяч велит вам воскресить свои мечты и снова ввести их в игру, мои хорошие. Карта для игры в мяч велит вам воскресить свои мечты, которые у вас были, да, и снова ввести их в игру. Не обращайте внимания на толпу. Держитесь проверенной временем стратегии или изобретите новую, удивительную и новаторскую. Работайте вместе с партнерами по команде. Всегда будьте честны. Не отводите взгляда от мяча Оллина и не ослабляйте азарт игры. Не впадайте в апатию. Апатия– это тоже тамасичная энергия, мои хорошие. Не надо в нее впадать. Вот. Вы можете выиграть, но для этого придется играть в полную мощь. Это ваше испытание. Это вот раджасичная энергия для того, чтобы именно добиваться чего-то в жизни, да. Но они должны быть все равно все едины. Вот, во имя Отца и Сына и Святого Духа мы молимся, да, вот они, эти три гуны. Вот. И последнее. Мир– это великое ослепительное зеркальное древо. На одной из ветвей этого древа находится зеркальное поле для игры в мяч. Мы можем играть на нем с честью, прикладывая все свои способности, но никогда не выигрываем. Ибо здесь мы обнаруживаем, что играем лишь против себя самих. Вот так вот, это поле для игры в мяч. Мы можем играть на нем с честью, прикладывая все свои способности, но никогда не выигрываем, ибо здесь мы обнаруживаем, что играем лишь против себя самих, мои хорошие. Вот против себя самих мы играем всегда. И доигрались все. Мир к чему идет, да? А
этот мир, вот этот мир спасет только лишь любовь. Истинный Бог – это любовь, любовь, творчество – это любовь, да, и только через любовь эта вселенная растет и развивается. Мы же частицы этой вселенной, мы богини, понимаете? Через нас вселенная растет, вот, и только любовь сможет, ну, вселенную эту расширять и творить, только любовь. Вот. Такой сегодня расклад получился. Да, гремит много чего, стучит тоже. Просматривайте его парочку раз. Я уже что-то из потока выпала. Ну, на этом можно закрывать расклад. Всего хорошего вам. Счастья, любви вам взаимной. И, конечно же, в первую очередь учитесь любить себя. Вы же богиня у меня. Только через это вы сможете найти свою истинную любовь, потому что не сможет человек любить другого человека, пока он не любит себя. Вот. И когда вы научитесь по-настоящему ценить, любить себя и уважать, придет тот самый мужчина, который будет также в вас вкладываться, как вы вкладываетесь в себя, мои хорошие. Ну, на этом все. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. Это вам ничего не стоит, а я счастлива. Вот. И рада помочь вам всем, мои хорошие. Ладно, до свидания, мои богини.